Итак, родные, я приветствую нас всех на нашей сегодняшней медитации. Мы вновь собрались для осознанного служения, для осознанной световой работы. И, как всегда, начиная нашу работу, мы с вами желаем максимально полно раскрыть свои божественные сердца и погрузиться в чувствование сердцем и чувственно настроиться на сегодняшнюю работу, на потоки, на чувственное восприятие. А сегодняшнюю медитацию мы назвали «Солнечный коловрат». И цель медитации– это продолжение подготовки структур душ Земли, находящиеся в глубоком сне игры иллюзий, к пробуждению и смещению в переходный формат Земли 3.2. Системы Солнц, то есть логосы, это реки сознания Бога Отца, те, что разносят его самого через души по его же мирам снам. Божественные сны созданы для нового опыта, для расширения света, его аспектики, для накопления мудрости и взрастания снова и снова, и так бесконечно, как и сам Творец. Все души проходят через солнце в миры божественных снов, оставляя на себе при прохождении солнечных врат солнечные печати. И выход из мигов множества жизней в одном сне. А мы напоминаем, что пространство и время– это лишь иллюзия, то выход из мигов множества жизней в одном сне происходит только тогда, когда выравнивается и набирается душой новый свет, который всегда, в любой миг, видит солнце. Солнце видит всех и всегда. Оно же подводит и итоги жизней, и никогда и никому не обмануть никакой мишурой его, ибо солнце– это Бог, а Бог видит все истинным, голым, таким, какое оно есть. И когда игра закончена, как это происходит в текущем моменте, то все души должны вновь пройти солнечные врата в обратном порядке. Игра дуального состояния сознания закончилась, когда божественное дитя-человек, заселенное на уникальную землю, вспыхнуло достаточным количеством печатей душ, и все они стали возноситься вместе с землей. Но из-за разности состояний всех душ это происходит поэтапно. И вознеслись эти души вместе с духом и душой земли, открыв все завесы, то есть врата на солнце. А все прочие души взяли под патронаж любви, готовя завершение вознесения на земле. И в соединенности триединства Мать, Отец, Дитя везде, повсюду. И вспоминая сердцем и осознавая великую роль Солнца, мы приветствуем
наше солнце с великой любовью и радостью. Приветствуем его в его троичности. А значит, мы приветствуем и трех Ра, приветствуем все уникальные программы и структуры, и сонастраиваемся себя с ними. Мы сонастраиваемся и с центральным галактическим Солнцем. Мы приветствуем и сонастраиваемся с великим Вселенским Солнцем, великим центральным Солнцем. Это все то, что мы зовем Логос. Как и сонастраиваемся мы с единым божественным сердцем. И отдавая им поклон и благодарность Солнцу, а значит и Богу, за весь путь стяжания света любви, взращивания красоты, сияния истин, мы, зеркала своих сердец, пользуясь возможностью, очищаем от замутнений и остатков иллюзий. Ведь массовое вознесение сознания Бога, то есть душ, проходит в новых ритмах мягкого вознесения, побеждая смерть тела, как это происходил Христос. Он показал своим примером это, оставив на солнце врата для всех и спроецировал их на землю. Завершение игры божественного сна предполагает массовый и полный выход, а потому из разностных состояний сознания встали вслед за вратами Христа еще и 3 многослойных портала, трое врат. И мы с вами настраиваемся с этими 3 порталами, 3 вратами выхода. Мы настраиваемся с вратами реки жизни или вратами Мары. Настраиваемся с вратами истины или вратами Велеса. И настраиваемся с 3 вратами, вратами Вознесения или вратами Сварога. Все эти 3 врат также стоят в структурах сознания Солнца, и мы вновь благодарим Солнце, творчество и великий труд. Первый выпуск Бога-творца с Земли, рождение сознания Бог-человек-ангел уже позволил соорудить алмазного колосса и вести расширение снов Бога. Поэтому здесь мы с вами вновь настраиваемся по священному триединству Мать, Отец, Дитя, приветствуя божественных родителей и укрепляя единство и связь с ними.
Настраиваясь по триединству Мать, Отец, Дитя, мы настраиваемся и по единой сфере сознания этого триединства. Настраиваемся мы по единой сфере Божественного Сердца, триединства Мать, Отец, Дитя. Как и настраиваемся мы по единой сфере огненного единства для огненных трансформаций. И настроившись по этим сферам, мы с вами вновь настраиваемся и по алмазному колоссу, желая еще более укрепить его. Далее, родные, мы настраиваемся с единым, непрерывным, потоковым дыханием Святого Духа. Настраиваемся с ним с выходом 7 светозвуков на 8. Значит, мы настраиваемся по обновленному звучанию светозвуков до, ре, ми, фа, соль, ля, си. И настраиваемся с нотой ра. Как и настраиваемся мы, родные, и со всей божественной октавой в новейшем светозвуке. Как и настраиваемся мы с новейшей преобразованной силой храмов Святого Духа. Настраиваемся с новейшей преобразованной силой пламен, мечей и всех посохов, всех сил Святого Духа. И настроившись во всей глубине и полноте с непрерывным потоковым дыханием Святого Духа, мы с вами продолжаем и далее настраиваемся солнечным коловратом. Солнечный коловрат — это вихревой поток Святого Духа и света истин с преобразованных престолов Бога через все логосы Солнца. Мы также, родные, настраиваемся и со всем спектром
световых излияний из Солнца, от тонковибрационных до материальных проявлений, которые проявляются как фотоны, как и сонастраиваемся мы с программами усвоения этих излияний на Земле, и как на Земле, так и всеми пространствами. И мы продолжаем, родные. Далее мы сонастраиваемся со структурами Земли. И мы сонастраиваемся с центральным планетарным кристаллом, сонастраиваемся с железным ядром Земли, сонастраиваемся с кристаллическими каркасными структурами планеты, как и сонастраиваемся с новыми алмазными структурами, как внешнего кокона, так и центрального планетарного кристалла. И делаем мы эти сонастройки для максимально мягкого, но всеобъемлющего приема излучений света истин через Солнце. И мы продолжаем, родные. И далее мы с вами желаем укреплять световым насыщением сеть единства, душа к душе, проделывая это во всеобщей, то есть на всех космических уровнях, сфере сознания Бога, триединство Мать, Отец, Дитя. И мы особо выделяем сети в плотных уровнях, в том числе на Земле, делая это все для быстрого пробуждения с одновременным максимально полным смягчением сильнейшего влияния все более проникающих в материю высоковибрационного света любви. Мы продолжаем. Далее мы настраиваемся с программами зерен реализации каждой души, которые в текущем проходят постоянные проверки состояний. И после зимнего солнцестояния на Земле, когда провернется крест-ключ Вознесения, еще более полно столкнуться с ускорением и усилением потоков света. И все преобразования примут новый, ускоренный ритм. И потому, родные, мы желаем максимально полно
и любовью, и поддержкой матери и отца, окружить все души через себя, беря ответственность любви за все исцеления и пробуждение сознания любви. И мы продолжаем, и мы вновь обращаемся к нашей любимой Гайе, и мы желаем сонастроиться с ее божественным сердцем в любви и радости. И настроившись с Гаей, с ее божественным сердцем, с которым мы едины, и в сонастроенности с коловратом Солнца, мы желаем проверить, мы проверяем прочность присоединения к своим ячейкам выхода всех душ, как и продолжаем укреплять эти присоединения к храмам судеб, по всем вратам до окончательных врат вечности. В любой момент каждая ячейка отражает истинное состояние каждой души. Единое сознание Бог-человек-ангел вместе с солнцами и планетами контролирует процессы балансировки состояний и подготовки к выходу всех душ. Все эти процессы происходят и на Земле в первую очередь. Сотрудниками и помощниками сознанию Бог-человек-ангел выступают все царства жизни. И потому мы сонастраиваемся. Мы сонастраиваемся с первоэлементами. Мы приветствуем огонь, землю, воду, эфир, воздух. Как и настраиваемся мы со всеми царствами. Мы настраиваемся с царствами огня, минералов, воды, эфиров, воздуха. Как и настраиваемся мы с царствами природы, а значит приветствуем мы и царство растений, и царство животных. Настраиваемся мы и со всеми стихиями огня, воды, земли, воздуха. И благодарим все царства и стихии за помощь в балансировке
планетарных пространств, которые находятся в глубочайшей трансформации и преобразованиях, как и безмерно благодарим саму Гаю, вновь обнимая безусловной любовью нашу Гаю со всеми структурами многомерными ее. И мы продолжаем, родные. Далее мы с вами сонастраиваемся и приветствуем все планеты нашей Солнечной системы. А значит, мы приветствуем Меркурий, приветствуем Венеру, приветствуем вновь Землю, приветствуем Марс, Юпитер, приветствуем и Сатурн, Уран, Нептун, Плутон и Харон. Приветствуя, мы помним, родные, что это великие души богов, каждый из которых уникально и выполняет свою уникальную роль в нашей единой семье планет. Мы настраиваемся с их энергиями, аспектикой, как и приветствуемые все спутники планет. Приветствуемые все планеты, что не явлены на физическом плане, присутствуют лишь на тонких уровнях. И настроившись со всеми планетами нашей Солнечной системы, со всеми спутниками, мы выстраиваем и новейшие взаимоотношения в дарении любви любовью. Как и производим мы подготовку к проходу в новые реальности, то есть божественные сны через наше Солнце. То есть мы проводим балансировку на солнечный коловрат всей нашей системы столицы мира, как в плотном, так и в тонком проявлении ее. И продолжаем, родные, мы нашу световую работу. И далее мы сонастраиваемся также и с богами-основателями плотной материи, как с одной из частей сознания матери и отца, поскольку они помогают нам поддержать как все балансы, так и мягко трансформировать материю и созидать новые реальности. И потому мы настраиваемся с пантеоном богов Будд. Приветствуем мы и пантеоны богов Кришна, Вишну.
Приветствуем мы и всех славянских богов. Снастроившись с богами, мы снастраиваемся, родные, и с их дыханием, с дыханием жизни. Мы снастраиваемся с дыханием жизни, изменяющимся, с изменяющимися ритмами и глубиной этого дыхания. Поскольку идет проявление живой реальности новых пространств, а в тех пространствах, что закрываются, идет подготовка огненных трансформаций и освобождение этих пространств от опыта и всех душ. И мы продолжаем, родные. Далее мы с вами производим настройку с маховиками подачи света истин, которые также управляются через Солнце. Мы также подключаемся к управлению и распределению света истин, программ активаторов, а также программ запуска зерен реализации и другим программам. Делаем мы это по слоям сознания Земли, по распределению этих программ по слоям сознания Земли. Далее, родные, для закрепления тех настроек энергии, которые мы проводили сегодня, мы можем использовать свой голос, пропевая священные мантры или те звуки, которые идут от сердца. О.
Все души входят в мир игры через порталы солнца. И даже если кто не помнит то, но это сердцу ясно. Жизнь прорастает через всех потоками света и духа. Солнце и провожает души все, это ему подвластно. Солнце печати есть в структурах душ, о цели входа. Если выполнена цель, то выпускает ее свет к дому. Душа есть чистый свет любви, зерно сознания Бога. С новым светом возвращаются согласно его закону. Когда закончена игра, благодарите Калаврат Солнца. Позволял вам свет растить свой, держа портал мира. Открывшие сердца уж подарили свет просторам Бога. Оставшись других себя поднимать до полного исхода. На солнце вход, там и выход для всех душ был всегда. Рождаются два новых Ра, а это солнце закроет створки. Но прежде помогает душе вернуть из иллюзий сна, иначе не выпустить их через врата, призвав истоки. Калавратом света сердец в работе с сердцем солнца приводим истин свет, спускаемый целить частицы все. Программы зерен новых путей ждут раскрытия сердца. Возрадуемся дару света Отца, готовя всех к новой земле. И на этом, родные, мы с вами можем завершать сегодняшнюю голосовую часть работы. А значит, мы благодарим всех, все наше новейшее триединство, новейшее сознание Бог, Человек, Ангел и священное триединство Мать, Отец, Дитя. Аллилуйя любви, аллилуйя нашему единству в любви. И до новых встреч, родные.